Когда Россия начала проводить спецоперацию по захвату автономной республики Крым, 27 февраля как раз был захват Верховного Совета Крыма, вся эта операция происходила под мощным прикрытием информационных структур Российской Федерации. Ну, благо, за деньги «Газпрома» можно было содержать и вливать не один год колоссальные средства и в развитие национальных СМИ, которые фактически сейчас выступают в России инструментом пропаганды, создавать специализированные структуры информационно-психологических операций. Мы на себе, к глубокому сожалению, ощутили полную в полной мере их мощь, действие и эффективность. Тогда, когда российский спецназ захватывал объекты в Крыму, а российские СМИ транслировали рассказы о том, что правый сектор эшелонами движется в Крым для того, чтобы там вырезать российских младенцев, когда тот же флагман украинских ВМС Гетман Сагайдачный был в Средиземном море, а в российских СМИ он уже якобы сдался, его экипаж сдался и перешел на сторону крымских ополченцев, ну и так далее. Именно тогда мы поняли, что масса наших вот этих информационных структур, а их действительно достаточно много, начиная от пресс-центров во всех и пресс-служб во всех силовых ведомствах, заканчивая специализированными структурами в спецслужбах, которые должны заниматься информационно-психологическими операциями, они не сработали, к глубокому сожалению. Ну, я понимаю, тут есть два фактора, как анализирую, почему сложилась такая ситуация, мы пришли, по крайней мере, к такому выводу. Первый фактор – это объективный, это постреволюционная ситуация в Украине, когда в том же Министерстве обороны формально еще министром обороны оставался на начало марта ставленник Януковича, начальник генштаба тоже. В это время мы получали информацию о том, что начальник генерального штаба, господин Лин, который сейчас через суд там требует что-то от Министерства обороны, он в тот момент, числившись в госпитале в Севастополе, обижал воинские части, беседовал с командирами и рассказывал, почему им надо сдаваться, переходить на сторону россиян. Ну, то есть было множество э, таких скажем так, кадровых неурядиц и в целом дезорганизации работы наших государственных структур. Это объективный фактор. Субъективный состоит в том, что в, общем -то, в Украине никогда не понимали важность информационной безопасности и информационного противостояния. Формально в 2009 году была еще при господине Ющенко, Ющенко принята доктрина информационной безопасности Украины. В 2014 году я общаюсь с людьми, которые занимаются этим в государственных структурах вдруг понял, что у нас даже узкие специалисты далеко не все знали, что эта доктрина существует. Она сейчас, кстати, летом она уже отменена. Но, к сожалению, мы не видим, чтобы какой-то документ аналогичный, более современный и действующий существовал на сегодня. То же самое касается и системы информирования в контексте военных СМИ и информационной работы силовых ведомств. То есть, когда в апреле начиналась так называемая антитеррористическая операция, мы поняли, что, в общем-то, нет государственной структуры, которая могла бы постоянно информировать общество о событиях на Донбассе. В законе про антитеррористическую, в законе про то указано, что должна существовать пресс-группа, которая сопровождает, э, осуществляет информационное обеспечение антитеррористической операции. Мы начали выяснять, выяснилось, да, она была создана, причем э, ее возглавил там целый генерал, к сожалению, свадебная, как оказалось хороший друг руководителя операции ТСБУ, Формально туда вошли по два представителя от каждого силового ведомства, но каждый занимался обслуживанием своих министров. И, ну, то есть пресс-центра как такового не существовало. Благодаря тому, что мы начали критиковать украинскую власть, на тот момент исполняющий обязанности президента господин Турчинов предложил нам встретиться после того, как мы ему обрисовали эту картину. Уже через три часа после этой встречи было подписано распоряжение как раз о создании пресс-центра АТО. Ну, мы, то есть, мы тогда понимали, что как раз объективная информация с нашей стороны очень необходимо. Однако, к сожалению, во-первых, да, на сегодня пресс-центр ТО достаточно мощно действует. Затем был создан информационно-аналитический центр при СНБО. Опять-таки здесь возникли проблемы. То есть мало кто знает, что эта структура, которая существует уже полгода, она по сути является общественной организацией, она не имеет официального статуса. То есть туда надерганы представители различных структур, в том числе и группы ИС. Ну, на данный момент мы, там произошло переформатирование, и наших представителей нету, к сожалению. А долгое время все вот эти представители ИАС работали вот в формате волонтеров, хотя вроде бы под крышей целого Совета национальной безопасности и обороны. Но сейчас секретарь СНБО говорит о создании службы информационной безопасности, я надеюсь, что все эти моменты будут наконец как-то юридически оформлены и организационно. Это при том, что уже скоро будет годовщина, как идут боевые действия на Донбассе. Но это, конечно, ни в какие ворота не лезет, но, к сожалению, это наша реальность. Что касается информационно-психологических операций. Мы, к глубокому сожалению, наблюдаем, что, опять-таки, спустя год эти структуры тоже работают крайне недовольтворительно. Для понимания в Министерстве обороны произошла реорганизация была под некую структуру, называемую управление информационных технологий. Были подведены целых четыре структуры ИПСО военных. Однако, благодаря тому, вернее, из-за того, что возглавляет эту структуру люди, скажем так, далекие от информационно-психологических операций, на выходе весь этот потенциал ну, не используется никак или используется очень символически. Ну, допустим, для меня является, ну, ИПСО, это должно проводиться в таких же условиях, как проводится разведывательная деятельность. Никто не должен знать, что вот это, допустим, работает какая-то группа по информационно-психологическим операциям. Если общество знает, что это ИПСО. 500, то это, соответственно, пропаганда и так далее. Это все равно, что вы хотите говорить, мы не говорим правду, мы занимаемся пропагандой. А когда в зоне АТО в местной прессе выходят заметки и подписаны какие-то рассказы о работе с местными властями, с местными жителями, об успехах и так далее, а подписывается руководитель подразделения информационно-психологических операций, это выходит в местной прессе, ну это выглядит как минимум странно. То есть возникает вопрос э, профессионализма и компетенции мы проводили еще в сентябре этого года, когда только пошел так называемый мирный процесс, в кавычках, после подписания минских договоренностей, мы проводили довольно-таки серьезный мониторинг так называемых освобожденных территорий на Донбассе.